iOS 26.3 Beta 2 уже вышла. И если вы ждали кучу новых функций, у меня для вас плохие новости. Но, если вы хотите понять, что Apple на самом деле сейчас делает с iOS, это видео обязательно нужно досмотреть до конца. Потому что за тихими бетками обычно скрываются самые важные вещи. Друзья, всем привет, с вами IT-Dog. 12 января Apple выпустила iOS 26.3 Beta 2. Это первое бета-обновление 2026 года. Да, с небольшим сдвигом по датам. Но сам факт выхода говорит о главном. iOS 26.3 уже почти готова к релизу для всех. И мы сегодня разберем, что изменилось, чего не добавили и почему это важно. И стоит ли обновлять iPhone прямо сейчас. Но прежде чем начать, буду благодарен, если поддержите меня лайком и нажмете на колокольчик под этим видео. Ну что ж, усаживаемся поудобнее и поехали. Если кратко, iOS 26.3 это не про вау-функции. Это обновление про стабильность, подготовку системы и зачистку багов перед следующим крупным шагом. И да, новую Siri здесь ждать не стоит. Она появится только в iOS 26.4. И это уже официально понятно по темпу бет. Чтобы понимать картину целиком, давайте быстро вспомним, что Apple уже добавила в предыдущих версиях iOS 26.3. Обновленный перенос данных с iOS на Android. Теперь достаточно просто поднести один телефон к другому, без кабелей, без танцев с бубном, и все будет окей, как говорит Apple. Но на практике посмотрим. Кстати, мы собираемся выпустить видео на эту тему на нашем канале, так что следите. Второе. Пересылка уведомлений на смарт-часы сторонних производителей. Мелочь, но приятно. Обои с погодой. Косметика. Но выглядит приятно и живо. И на этом все. А теперь внимание. В документации для разработчиков нет ни одного пункта, который бы описывал изменения в iOS 26.3 Beta 2. Вообще ноль. И это не ошибка. Если вы посмотрите на размер этого обновления, сразу видно, что перед нами чисто техническая бета. Но почему это важно? Такие обновления Apple выпускает, когда исправляет внутренние баги, оптимизирует систему, чистит проблемы, найденные за месяц тестирования. Проще говоря, iOS приводит в порядок перед релизом для всех пользователей. И это тот самый этап, после которого система работает стабильнее, падает меньше приложений и исчезают странные мелкие глюки. Но стоит ли обновляться? Если вы уже сидите на бете, обновляться можно и нужно. А если используете iPhone как основной рабочий инструмент, лучше подождать релиз. Хотя и это безопасная прошивка, но все-таки бета. Если все же вы решились обновиться, делайте так. Заходите на сайт Apple Developer Program, авторизируйтесь под своим аккаунтом Apple, принимаете соглашение, перезагружаете iPhone, затем настройки, основные, обновления ПО и выбираете iOS 26.3 Developer Beta и устанавливаете уже доступную прошивку. Ну а что же дальше? По традиции iOS 26.3 для всех ожидается в конце января, начале февраля. Перед этим почти наверняка выйдет iOS 26.2.1 с исправлениями. И вот все самое интересное начнется уже в iOS 26.4. Друзья, вот такая она iOS 26.3 Beta 2. Это не про функции, это про подготовку операционки к следующему большому шагу. Если вы уже обновились, напишите в комментариях, заметили ли вы улучшения или баги. А также поставьте лайк и подписывайтесь на канал путем нажатия на колокольчик. Это помогает. Дальше будет гораздо интереснее. Ну а если вас интересуют самые крутые обои на свой iPhone или Android, загляните в наш Telegram, ссылочка в описании.
С вами был IT Dog. Всем желаю удачи и пока-пока.